Белая или полярная сова – довольно крупная хищная птица отряда совообразных, которая обитает в тундрах Евразии, Северной Америки и Гренландии. Ее можно легко узнать по белому оперению с темными поперечными пятнами. Кстати, с возрастом их становится меньше, причем среди самцов встречаются и абсолютно белые особи. Также сова отличается круглой головой, ярко-желтыми глазами, крепким загнутым клювом и мощными ногами с большими острыми когтями. Длина взрослой особи колеблется от 55 до 70 см, масса от 2 до 3 кг, а размах крыльев совы достигает 160 см. При этом самцы уступают в размерах самкам.